Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Игру Крипер Крэдис. Это уже 27-я постройка моего города. И в этой серии вам покажу готель. Да, у меня уже был готель, но это намного лучше. Президентский. Поехали. Как видите, вот такой красивый у меня отель получился. Я даже не знал, что у меня так прилучится прикольненько. Мы заходим и видим мусорку. Так, а, а ну да, он сад дождя, когда он капал, набрал трохи воды. Но это не проблема. Так, как видите, вот такой красивенький уход. Давайте зайдем внутрь. Мы видим за комнату намного поэтому так мы видим такие красивенькие э, <laughs> бананчики хотел сказать э, э, диванчики вот здесь такие красивые картинки то же самое диван и заказ номера тут ну перейдем сначала тут есть комната президента и ну какого-то там и комната просто бизнесмена давайте перейдем ее тут такая не, она небольшая главное просто пережить там трохи такой некрасивый столик вот я забыл поставить давайте я поставлю берем так вот этаж и ставим так здесь вот так красиво и кажется тут все давайте пройдем дальше дальше мы идем в комнату президента видите вот такая она намного красивее кровать такая уже, что молоча, такая прикольная кухня, и же сам стол с таким даже прикольненьким середине. Так, это комната вся, опять же, шесть еще Так, и придем же нам в сам внутрь. Это сердце, это отеля, это казино, что-то такое, и бассейн, такое красивенькое казино, я не знаю, его много кто такое делает, всегда, например, на карту, на такое -то, что типа, как бы, какой-то стакан с пивом, что-то такое. Так, а вот здесь тут ну, такой красивенький бассейн. Я не знала, как-то мне подумала в голову там сделать, и красиво так получилось. Так, ну, кажется, все. Ну, а кому понравилось видео, подпишись на канал, ставь лайки. Всем удачи, всем пока!